150. Колоколенко. Готовится ансамбль народной песни Управления Федеральной службы исполнения наказаний России по Республике Хакасия. На горе, на горочке стоит колоколенка, а с нее по полюшку лупит пулемет. И лежит на полюшке сапогами к солнышку, раз такой, раз эдакий наш геройский взвод. Мы землицу лапаем с куриными пальцами, пули, как воробушки, плещутся в пыли. Дмитрия Горохова да сержанта Мухова эти вот воробушки взяли да нашли. Тут старшой Крупенников говорит мне тоненько, чтоб я принял смертушку за честной народ, чтоб на колоколенке захлебнулся кровушкой, раз такой, раз эдакий этот сукин кот. Я к своей винтовочке крепко штык прилаживал, да в сапог засовывал старенький наган. Славу третьей степени, да медаль отважную с левой клал в сторонушки, глубоко в карман. Мне сухарик подали, мне чинарик бросили, сам старшой Крупенников фляжку опростал. Я ее испробовал, вспомнил маму родную и по полю ровному быстро побежал. А на колоколенке сукин кот занервничал, стал меня выцеливать, чтоб наверняка. Да видать, Сариночка, малая песчиночка, в глаз попала лютому, дрогнула рука. Я винтовку выронил, да упал за камушек, что подумал выраженно, будто зацепил. Да он, видать, был стрелянный, сразу не поверил мне и по камню камушку длинно засадил. Видно, не судьба была пули мне отпробовать. Сам старшой Крупенников встал, как на парад. Сразу с колоколенки весело чирикая, в грудь слетели пташечки, бросили назад. Горочки, пригорочки, башни, колоколенки, что кому назначено, чей теперь черед? Рана не зашитая, память не убитая, солнышко да полюшка, да геройский взвод.